Всем привет! Вы на канале Елизавета Смирнова. И мы сейчас находимся в лесу в походе. И давайте сегодня спустимся к речке. Тут очень крутой спуск, поэтому я буду сбегать, у меня будет все трястись. Все, мы спустились. Здесь у нас такие досочки мы с папой в тот раз привозили. И речка. Вот. Красота. Мне здесь очень нравится, и мы с папой сюда ездим на рыбалку. Но сейчас мы с папой приехали пока что в поход. Привет. Вот. И с папой тут до 8 часов пробудем, наверное. Вот. Походу сегодня хмуренько. И пойдемте наверх, я вам покажу, как мы тут расположились. Поднимаемся наверх, тут спуск крутой. Вот. Я в сапогах вот таких, в шапке, в куртке, как вы сейчас могли заметить, когда смотрели. Вот. Поднимаемся. Огонь горит, я сама разожгла. Ой, чуть не слепла. А где ты грушу взял? Папа. Туристы оставили. Что? Туристы оставили. Где? Здесь положили. Яблоки? Яблоки и груши. Ну это просто вкусно. Груши 3 и 2 яблока. На байдарках плыли, они всегда, когда плывут, убирают за собой и оставляют. Костер горит у нас. Рюкзак. Сидим у костра, так тепленько. Сейчас хочу потом за деревяшками сходить, чтобы можно было присесть. Костер я разжигала сама. Вот. Горит. Папа идет. Мне так очень нравится в лесу. Я очень люблю лес, животных. И мне здесь очень нравится. Тут дерево у нас такое стоит. Вообще. Вот. Мне здесь очень нравится. У огня тепло. Вода холодная, сейчас сентябрь. Я болею. И приехала в деревню. Я на ноге сижу. У костра так тепло вообще. Вон, возьми рюкзак и прям садись на него. Да ладно, сейчас за деревяшками схожу. Мне тут очень нравится, вообще суперски. Тут реально прикольно. Папа мне нарезал грушу, вот, и яблочки. Тут туристы какие-то были, и вот оставили. У нас развалился костер. Вот. И давайте попробуем сначала с вами яблоко. Вот. Так вкусно, что даже задумалась. Просто вкусно. Яблоки его. Сейчас попробуем с вами такую грушу. Груша тоже такая вкусная. Объедение просто. Речка. Я всегда, когда приезжаю сюда, всегда нахожу лягушек под пеньками разные. Там у нас дорожка есть муравьиная, там очень много муравьев, потому что там есть несколько муравейников. Там прям по дороге идешь, и они ползут, там отряды целые там. Вот. Просто уточка села там. Сейчас мы ее там
Ну, идем вон. Там утки. Утка с веткой дерется. Вот. Вместе сидим. Вот такая здесь красотень. Просто супер. Вот зря стреляют, слышишь? Ага. Это, наверное, Леша, спаси. Там костер, машина, так красиво. У огня вообще тепло. Поближе лучше приберись. Что? Постели куда-нибудь поближе себе. Да вот нормально. Огонек.